плывет он, может быть, сейчас по другой реке, и другой туман стоит за его кормой. Это пароход. За черным мысом у маяка придет. Может быть, вот они? Он в шляпе блестящей от ворса, женщина стара, а мальчик в достаточной мере противен. Но нет. Они проходят мимо, никого не ожидая встретить. А может быть, вон там они? Он в шляпе из толстого сукна. Женщина молодая и некрасива, а мальчик в еще большей мере противен. Да, похоже, это они. Все ушли. Чего стоят? Они просто не приехали. Танюша! Милая, открой дверь, пожалуйста, здесь владелец. Здравствуйте. Вам кого нужно? Вы из больницы? Отец. Танюша, ты такая большая стала. Мне бы стоило принести тебе цветы, а я вот тебе конфеты принес. Возьмешь? Как жалко, что тебя не было на пристани. Мы с тетей Надей очень ждали тебя. Просто Коля заболел малярией, и пришлось ждать санитаров, которые отнесли бы его. И представь себе, какая-то девочка положила ему на носилки цветы. Это были саранки, Тань. Этих цветов я не видел уже много лет. Он так хотел, чтобы это была ты. Но тебя не было. Папа, не говори так громко. Я очень хорошо тебя слышу. Я понимаю, Тань, ты злишься на меня. Но мы ведь будем хорошими друзьями, правда, да? Пойдемте пить чай. Вы хотите чаю? Ага. Вот умная какая стала. Да. Трудно все это 15 лет. Трудно, брат. Все-таки мы будем хорошими друзьями. Пойдем пить чай. И впервые на низеньком крылечке Таниного дома звучали иные шаги, чем она привыкла слышать. Тяжелые шаги.